Воспользуйся не чьим-то положением, а собственным достигнутым старанием. Весь арсенал запас свое умение, и тем успешнее, чем то случится раньше. Как можно глубже рассмотри таланты. На что их в новом ракурсе запрячь? К охране бодрственной отставшие пристанут. Надежды мало на колхозных кляч. Себя исследовать примерно оценить, на что кому я до зарезу годен. Гравиду и Тавиту телефона нить, их опыт благоденствия вести в сегодня. Откуда было пастушонку знать, что в нем воитель, маршал, император? Но и с овечками он был не размазня, в саду домашнем не ржавеет секатор. Как пышно дар поэзии расцвел, и пальцы бойко перетеребили струны. Не только птица, рядом пел осел, начав помалу, заканчивает крупно. Талант расцвел, приумножая щедро, трудящимся, потеющим на пашне. Не только при царе, но и в пещерах, гонениями путь таких украшен. С утра до сумерек еще в запасе ночь, когда с талантом можно разобраться. Бог поспешает ревностным помочь, а не лежащим трупом на кровати. Все члены тела, руки и глаза, ревнует ли о сотворении блага? Растения в молодости старым подвязать, не дать отчаяться и в ленинском гулаге. Талант молитвы и поклонов тяжких приумножает ревностные души. Успеть с любовью разделить, что в чашке, не до себя отстиранное сушим. 2 декабря 2007 года.